Топ-5 причин, почему машина свистит под капотом. Первое – старый ремень генератора. Он высох и начинает свистеть при запуске. Вторая – ролики натяжителя. Если они подклинивают, звук будет постоянным. Третье – подшипник генератора. Сначала тихо свистит, потом орет как турбина. Четвертое – ремень кондиционера. Особенно громко свистит, и когда включаешь кондей. Пятое – антифриз, который капает на ремень. Редко, но свистит как маршрутка. Свисток – это предупреждение. Лучше найти причину заранее.